Например, последняя транзакция, это было 18 февраля 2014 года. Ну, таких транзакций много, но она характерна. В этот день я внес 304 миллиона в кассу Приватбанка, и в этот день я из кассы получил 97 миллионов. При том, что у меня не было в стране, и вопрос был, ладно, вы сказали, что вы, я эти деньги не вносил, а этих денег не было. Хотя их продали там Реалбанку, по-моему. Получили за них безналичную комиссию. Я задал вопрос, а как, собственно говоря, я получил тогда 97 миллионов? Меня не было в стране. Кто вместо меня пришел? Кто их получил? Куда их отвезли инкассаторы? Инкассаторы говорили, что они больше 50 миллионов не возили. То есть, если я 304 миллиона не вносил, нет вопросов. Но в этот же самый день я получил 97 миллионов. А как я их получал? На это она сказала, что она не в курсе дела, что это все скрипник, это надо выяснять, там это не моя касса. Мы проверили все ордера, и там все полностью, ее касса, снятие, получение, внесение.